Я а, проводив оці страшної новобудови, то що спочатку було побудовано маленьку копичку на один день, потім її захопили. Там сидять люди, які називають себе священниками, але вони матом виражаються, в них живуть дітки там, приїжджає казино з пліду. І це якесь страшне неподобство. Це, а, Неповага до віруючих, які знаходяться на коні. Ніхто з віруючих я до цієї так званої ці монастиря не, не ходить. Туди привозять спеціально які технологічні автобуси, привозять, привозять з Росії таких страшних села людей, які не не бачать різниці між роздруковками на холсті і ранніми холстами. І туди привозять все до якихось все до картини, туди зійшла Таня Бородай, з відомої сім'ї Бородаї колись. І каже мені, Олю, то це ж страшне, просто губа роздруковка, і біля неї лежить е, к марки червоною впазбою. І каже, що це ікона якась, яка м -м -м, сочиться кров'ю. Ну, каже, це ж таке неподобство. Як ж, це ж можна так, як церква на це дивиться? Як церква може на це дивитися? А як це подивиться? Як там кірі сидить з оціми часами, і які в нього будинки, яхти там і все і все таке інше? Це повна профанація духовної життя. А коли профанується духовне життя, то все інше вже йде не а на явиці. А не викидують прямо на пору. Тобто я знімав відеокліп, де два відео січних бархат просто викинуто на місці. где как бы начиналось христианство. Если можно, то по другим памятникам архитектуры, по что мы не успеем, я бы хотел по усадьбе э, Значит, с, Вот к вниманию журналистов. Вот, если кто знает, на Сагайдачном есть памятник казакам э, бандуристы, вот стоит казаки запорожцы, один из них бандуры, называется композиция запорожцы. То есть она была архитектором поставлена в замысле того, чтобы вот усадьба Балабах, она так наискать от всего подола стоит, как стояли э, та до пожара, великого пожара что-то -го года. И вот мы видим вот эти вот строения из э, поликарбоната, э, токсичной пены, пластика, все то, что излучает формальдегиды, то есть люди приходили туда, платили 500 гривен за обед, там без рекламы было написано «свежая телятинка», и это э, шла речь не о еде, это шла речь о девочках, которых там как предлагают консумации или как это называется. В общем, эту э, пристройку мы добились демонтажа, э, вот этой пристройки незаконной. Значит, как выглядела усадьба вот, Балабов до того? Усадьба Балабов, туда приезжала Катерина II, действующий памятник архитектуры, на сегодняшний день в списке памятников, которые не подлежат приватизации, но уже приватизированы. То есть даже охрана культурной спадщины судилась, прошла три инстанции суда, то есть административный, апелляционный и высший административный суд и не смогла вернуть собственность государству как-то так и судились. То есть, э, вот, значит, на, на сегодняшний день добились демонтажа вот этого вот, э, строения. Видно, тут второй этаж расширен пластиковыми окнами. То есть э, в заведении там нету ни куточка с проживоча, кальяны, там все как положено. То есть э, все, что запрещено, там разрешено. То есть люди на сегодня опять восстанавливает эту незаконную э, прибудову. И э, предлагаю всем просто, э, э, если кто оставит имейл, я скинул фото, как на сегодняшний день. Но опять строится такая же колобуна только из других материалов. Вот сегодня я зашел в подбив благоустрей. Который э, напишет на ваш запад від 18 щодо незаконного монтажу прибудови до Судибалабух, яка знаходиться за адресою СГДш 27А 27 адрес, ми повідомляємо, що минулому підприємство благоустрій дозвіл на проведення вище робіт не надавався. Тобто люди буквально делають, несмотря на те, що було заявлення на захват э, землі, вот э, на сьогоднішній день то, що в Київ без охорони, это точно. То есть, есть стаття 298 разрушение і пошкодження. Э, памятников архитектуры. Но э, механизмов его внедрения нету. То есть, когда подходит милиционер, он спрашивает, а как вы насчитаете здесь ущерб? Это он меня спрашивает, как я насчитаю, который заявитель по 298 статье, чтобы завели уголовное дело. Он говорит, невозможно насчитать ущерб. То есть, нельзя доказать, какая была стоимость раньше этих материалов, они были старинные и какие внесены э, сейчас. То есть, все, как бы получается... Законодательство сегодня подвели так, что даже если как бы есть закон, то нет механизмов его внедрения. То есть если есть там Рижская охрана, которая разрешает э, считать памятниками архитектуры, вот как гостиный двор, по духу и по чертежам, по аутентичным, э, которые Украина подписала, но закона украинского ратифицированного нету. То есть и как бы суд отказывает, потому что нету, то есть Министерство культуры не работает над этим, оборона культурной спадщины не работает над ратификацией полезных международных актов, которые имеют верховенство а права. А, а какой у оборонной культурной забрали функции э, решения таких вопросов, они сейчас не могут выписывать приписы, все это передано Министерству культуры. То есть в Министерство культуры намокает, как кознич... Uh, у меня есть знакомый деятель культуры, европейский, который ну, готов сюда и деньги, и выставки, и все, что угодно. Очень рады, сюда приезжать. Он попросил меня записаться на прием к Я на протяжении трех недель звонила в секретарю, и мне говорили, ну его нет на месте, ну не надо, ну запишите через 100, месяц, запишите меня. Идите к ЗАМУ. И, ну, наконец, по прошествии двух недель я переговорила с, с своим доверителем, звоню и говорю, давайте к заму. У зама та же история, идите в отдел выставок. В отделе выставок просто никто не берет. То есть вы понимаете, что когда я полезла в интернет и посмотрела, кем был Мабахатько раньше, он был ректором, не ректором этим завкафедрой у Папасков. И отзывы студентов. Прекрасный завкафедрой. Мы никогда его не видели. И сейчас то же самое, то есть прекрасный министр культуры, мы его не видим. И на него возложена функция охраны памятников. То есть ставятся такие персоны во главе, которые ни за что не отвечают, которым все это плохо. И на данном этапе, вот он уже в феврале приступил, и за это время мы уже видим, человек уже появился. Вадим Тора Балаштаева, я в окружном суде, в суде интересы, я был тоже на этом заседании, гостиного отбора напрямую столкнулся с представителями Министерство культуры, которые судились по гостиному двору против нас. То есть, а сегодняшняя функция Новокатька всего лишь заменить Кулиняку, против которого уже собирались там не то что митинги, там Кулиняку на Геляку, такие лозунги звучали. И вот это вот снять народное напряжение просто поменяли Новокатька, который был заместителем Попова. То есть о чем будет в дальнейшем идти речь, можно даже из этого делать на сегодняшний день это Министерство культуры, только Минрегион Мин будет, а, а все полномочия по защите памятников, у них были полномочия, тоже перевели на Министерство культуры. Все сфокусировали и поставили коррумпированных э, деятелей. То есть на сегодняшний день просто надо идти, чтобы э, общество киевское, то есть э, вот тут было такое, да, нам упрек, что мы, может быть, мало людей вывели. Мы выводим мало людей, но потому что на самом деле понимающих людей, что сохранять наследие, они так уже много в Киеве. То есть и, и других люди, которые живут. То есть здесь есть то, митинг, то, как да и митинги. А да. И не выходит, выходит только конфузия. а что здесь еще по, по десятиным да? переводам? Давайте по десятиным. Что... Вот как раз для меня. Интересует. Я хотел бы еще вернуться к вопросу о том, почему делают документы, когда есть уже стоящие, казалось бы, решения. Вот как раз. Запомнил. Все же а, мы заворачиваем десятиные переводы, чем исторический. Первое решение было по существу решение Киева то есть сказать, вы высшей инстанции принятия решения в Киеве. Ну, потом понадобились и решения арт-контроля, и решение прокуратура нам помогла с выдавцем припуск Причина как раз сейчас по реализации этого припуска. Нет, ранний митинг, уже была колючая страшная проводка на заводе. Только для того, чтобы застройщик мог запутать защитников, опять же. Все эти э, по существу, которые нам помогают, даже если помогают, в дальнейшем можно оспаривать. В то время как решение ты не оспоришь. но документ первичный забывается в пользу последующей мелкой номенклатуры, и все это становится предметом споров, как сегодня, а тот же а фиг, а, а, тот же застройщик, скажем, действительно, переулке, а, я не могу их назвать священниками. В целом, они видят себя а, неясно, как. Какие-то да, а что... какие-то спецназовцы? Нет, которые... это, люди, это люди, которые сегодня и в Леве и, и, и в Киеве православной, и в России православной, и как ни назови, это и люди, люди это которые делают бизнес на вере. Это люди, потому не имеющие отношения к Сегодня нет. реальный священник, он там, где меня крестили, в Киевской области, в селе Королевочка, соответственно, это тот старый год, кот, который уже еле уходит, это и есть тот священник, который нужен нашему православию и в Киев привезти, и, и, и учеников, как таковых, они тоже сама сюда посмотрели. Я вот же хотела тебе спросить ваши варианты выхода в такой ситуации. Ну, вообще, с до перечня, по поводу перечня мест, которые э, сейчас находятся в зоне особого внимания, это и усадьба Мурашка, которая находится сосед... рядом, ЖЭК находится в соседнем здании, с прекрасной вывеской, и, сосед... и, совсем рядом рушится здание, через него течет вода, оно разрушается, и жертв, который должен как якобы заниматься на государственном уровне зданием, находится в соседнем доме и абсолютно ничего не делает, просто ждут, когда здание разрушится. Ждут, пока разрушится здание на Андреевском спуске. И делают для этого все. То есть то, что там очень транспорт, то, что там были сделаны искусственные порывы в верхней части Андреевского спуска, для того, чтобы посмывать просто всю эту застройку и построить там бизнес-центр. Но это все совершенно бессмысленно, потому что Ленин не склонен такой нагрузки. Это все трескается. Если пройти по 10 улице вот от Паникудора, если вы пройдете мимо э, этого серого здания, значит, находит, э, вы увидите там поплывшие формы, как там дома просто потекли. Вот это потом как-то скомпенсировали, но там просто идут перепады, где-то порядка 30 сантиметров здание треснуло, поползло, его потом как-то замазали, вот такие вещи происходят в Киеве сплошь и это э, Старокиевская гора, наша Старохиевская гора, которая страдает с одной стороны, с Московского патриархата, который там поставил величие, величие, величие огромный зеленый забор и готовится стройку за этим зеленым забором. А с другой стороны, Киевский патриархат слевый, э, бесценную землю, огромными бурами бьет туда сваи, как только надо это сделать как только общественность, пока мы перебегаем, восстанавливаем, там уже наносит ущерб это замковая гора, совершенно бесценная замковая гора. И надо сказать, что вот на одной из предыдущих пресс-конференций археолог Лимовский рассказывал нам, что в результате раскопок установлено, что вся вот эта территория Старкиевская, Замковая, Щекобица, до Львовской площади, это поселение третьего тысячелетия до нашей эры. А есть также пятого, 22 -го тысячелетия, 27-го тысячелетия до нашей эры. И учтите, что эта земля находится на... Так, если мы что эти креста находится на 15 метров ниже, то это в 2-3 раза дальше, то есть получается, что это где-то метров 30 вниз надо, ну, по крайней мере 15 метров вниз. Надо щупами хотя бы брать, смотреть, что там находится. Этими щупами уже слои послужили, там уже сохранять, восстанавливать. Там сфера, туда загоняют и уничтожают то, что находится в этой земле. Эта земля, значит, это третье тысячелетие до нашей эры. Видимо, здесь было, э, это, это поселение было вокруг алтаря. Потому что название такое, алтарь Ленгама, ки ки и это типольская культура, это время еще типольской культура. А название главного города было, э, ну, раньше название города и страны было одинаковое. То есть Русь, это означало, что главный город назывался Русь. То есть в свое время был город, а обычная река называлась тем же городом, значит, видимо, на России, где самое большое количество трипольских поселений, на России надо искать древние городища, прежние столицы нашей жизни. Это бы сейчас сохранить то, что мы имеем, мы нашли сквозь космическую технологию, но действительно, сначала нужно думать о защите и обороне, по-моему, действительно, переулки, потому это 10 век. Тоже это решение даже академии наук не строит, сегодня действительно цель этого войска решения. Тоже несомненно высказано и того, по балансовую фундамент, по... который находится, перед приводит к тому, что его невозможно восстановить, его можно только содержать, его можно только моизировать, его можно залить стеклом и сохранить выходит. навсегда. То есть, там, мы это создания социального археологического парка как такового. Мы пытаемся вести э, с кем переговоры. Э, не могу сказать конкретно с кем мы ведем переговоры, потому что все же приходится разговаривать с депутатами сегодняшней Киеворады, насколько э, их полномочия будут после первого числа, это совершенно неизвестно, что будет дальше, и мы, мы все с нетерпением вот ожидаем узнать по всей видимости. Uh, поэтому у нас тоже тянется это время. Но, ну, по, по, всей видимости, нужно пользоваться в любом случае действующим законодательством, действующими возможностями. Той же Софии Киевской создать громад... громадскую раду, нам, че... ну, создать нас общественных нас представителей нас для, нас, для... Uh, ЮНЕСКО. Пускай а, uh, uh. просят, требуют, пускай делается все, что может соответственно на сохранение. Еще да, на на замковой дворе, значит, что произошло? Со стороны раздвиженки при постройке вот этого комплекса, подрыве замкового Естественно, Известно, что земля сверху смывается вниз. И там уже уничтожена часть вот этой земли под замковой горы со стороны воздвиженки, которая требовала внимательного археологического исследования. Сейчас владельцы домов, сейчас владельцы, это не правомерная сейчас владельцы могут со стороны воздвиженки, а в результате паводков снегов, они говорят, что надо вообще сносить замковую гору, требуют общественного замковой горы. Это совершенно недопустимо. Дальше весь Андреевский спуск и а как зона особой археологической ценности. У нас не проведены достойные раскопки нигде, ни в Сахиэтиевской, ни под Андреевской церковью, ни на Андреевском спуске, ни на почтовой площади, где вот сейчас быстрыми темпами уничтожается эта почтовая площадь, ни контрактовая площадь, которая, мы э, получили сейчас решение суда, фантастическая по своей глупости, Значит, э, было признано, что, памятник, что контрактовая площадь является памятником градостроительства. Решение суда, что часть этого комплекса, гостиный э, двор, не считается памятником градостроительства. То есть э, это полный абсурд и так сказать, полная профанация вообще судейского Хотя судебного том, решения. Это деморист. судью можно сразу просто, так сказать, на ну, мыло Судья Килиберда, например, запретил митинги вокруг двора, потому что это и есть памятник архитектуры. То есть один судья считает, что это памятник архитектуры, другой нет. Причем есть выигранный суд. Вот сейчас человек его судья выиграл суд, что никакие митинги нельзя запрещать в Украине и как бы острафовать. Останавливать митинг мирного протеста никто не имеет права, то есть человеку подал в европейский суд. Известный. А по поводу большой площади, я был на научном совете в Хаване культурной спадщине, где вдруг новгородский заместитель управления он говорит, а что, вы, говорит, когда вы будете проходить в Местобудивную Раду? Говорит, новгородский автор проекта говорит, а мы уже ее прошли. Он говорит, как? А ведь наша должна быть до того, предшествующей. То есть буквально контракт, почтовая площадь разрыта, проекта еще состоявшегося нету, до сих пор еще плавающие там, моменты. То есть вот после этого совещания много было поправок, Думаю, мало из них будет внедрено в жизнь. То есть эксперты говорят, что так нельзя, там это шестигранная звезда, посреди которой то есть шесть путей, да, три линии, которые сходятся, посреди них фонтан. То есть как бы, который фонтан буквально на перекрестке всех этих путей. Получается, она не сделана, как сказал директор заповедника Стародальни Киев Собцов, он сказал, что вот эта площадь, говорит, она сделана так, как, как полицейская площадь, что если нужна площадь для сбора народа, чтобы было, решить, чтобы народ мог что-то решить, как вечер, то здесь создана она так, чтобы везде были препятствия, чтобы если полицейским, когда массовое восстание или вышли на митинг с протестом, чтобы можно было всех просто сжимать в определенные как бы, между зданиями участки и а, отделять друг от друга. То есть вот так построена эта площадь. Нет ни, ни, согласований, э, Макдональдс не убирают. Речь э, по вокзалу, здание, которое памятник архитектуры, э, приватизировано и навсегда как бы потеряно. Э, с Макдональдсом не, не убирают, потому что международные обязательства вмешалось в американское правительство. А когда нам рассказывали, что будет реконструкция Пашковой площади, помните, с чем это начиналось? С того, что говорили, уберут Макдональдс. Это говорили как бонус. А теперь Макдональдс остается, а вот эта зона между церковью, где открывали Шевченко и Музеем муниципального управления, вот это здание почтовой станции, которая треснула просто пополам, ее будут стягивать специальными такими ну, стяжками. То есть эту площадь разъединяют и топят в ансамбле всей той площади, которая по проекту по новому мироводству. То есть э, настолько сегодня там она не привязана с, с виду сверху, с, если взять изображение и экспликацию сверху, то там она просто настолько не гармонична эта площадь. Но они не привязываются к этому, они привязываются к транспортной развязке. Для чего хотят сделать сейчас дальше пешеходной мэссы? это мое личное мнение. Для того, чтобы еду повезти, ехать было легко с Верховной рады на Вержеволя через Саедашну, Межиковскую и прямо на Меживоле. То есть для этого, для того, чтобы они перетряхивают весь старый Киев, просто перетряхивают для того, чтобы занять места, как бы освобождают э, одно, э, вроде бы говорят, здесь не будет этого ларька, а завтра там мы построим свой шестиэтажный э, монитор. Выхожу кто там, где нас не сумела. Вот этот участок, смотри, внизу уже идет стройка полным ходом, стоят подъемные экраны. Не говоря уже про вертолетную площадку, которая нагружает склон под Мариинским дворцом, который так на надо дышит. И, так склон, минимальный склон ползет дальше. Мы обращаемся ко всем, кто может помочь. То есть мы со своей стороны привлекаем к этому внимание, мы со своей стороны стараемся в интернете, мы собираем митинги, мы делаем все, что можем. Мы обращаемся ко всем людям, которые могут помочь. Думайте, что можно сделать, как можно защитить нашу историю, нашу культуру, нашу страну, потому что у нас правила чужие. Чужие пришли, и это совершенно чужие враги. У нас у власти враги. Ну, хочется сказать, что сегодня действительно невозможно а, проведение местного референдума в связи с течением обстоятельств в правительстве. А, невозможно а, провести митинг, который а, не угоден тем или иным административным властям или при поддержке административных властей, а, которые разгоняют эти митинги. А нужно не только укреплять участие, а, участие и влияние ЮНЕСКО на Украину, а пускай наш налогоплательщик все же платит за эту защиту. Нам нужно еще прямое присутствие, прямое присутствие представителей Ассамблеи ООН для того, чтобы поддались анализу права человека и соблюдения нашей существующей все же Конституции Украины, как таково, которая прежде всего не соблюдает действительно нередко, очень даже нередко представителей власти. Вы знаете, мы сегодня больше говорим о политической борьбе, о внутреннем законодательстве, но есть еще один аспект.